Сейчас я тебе нарежу листиков этого алоэ, столетник, как называется. Да, оно колючее. Потом пускай мама его перекрутит, добавит туда меду и добавит немножко водки. Это все настоится и будешь по чайной ложечке 2 раза в день пить. А еще рецепт делала твоя мама. Нужно брать 5 головок чеснока, 5 лимона. Это все перекрутить на мясорубку и добавить такое количество меда. Размешать, подогреть на водяной бане и принимать. Это идет как профилактика против простудных заболеваний. А так, чтобы не болеть, надо всегда, чтобы было хорошее настроение. От улыбки солнечной одной, от улыбки станет всем теплей.